Всем привет, народ! Сегодня уже 2021 год. Всем, кстати, с Новым годом, с Рождеством. И в Новом году я столкнулся с такой проблемой, что у меня застучали гидрокомпенсаторы. Масло меняю каждые 5000 километров. С чего это непонятно, но сейчас будем устранять. Купили масло синтетику ZIG X9 5х40. Также купили масляный фильтр. И купили самую обычную 5-минутную промывку. Так как, если я правильно думаю, то после промывания промывкой двигателя все должно у нас пропасть, так как двигатель не особо много повидал, пробег у него 105 тысяч. Сейчас посмотрим, пройдет нас наша болезнь или не пройдет. Погнали. Первое, что мы делаем, это открываем масляную крышку, открываем нашу промывочку, выливаем туда весь баллон. Закрываем масляную крышку и даем поработать. Да, важно такое действие: промывку заливаем на горячий двигатель и даем поработать в машине 5 минут на нашей промывке. То есть время у нас сейчас 13:32. 13:37 мы ее заглушим и сольем наше масло. Ну что, друзья, видим то, что у нас время 13:37. Выключаем, заглушим двигатель. Идем, отворачиваем масляный фильтр и сливаем масло. Купил, друзья, вот такое приспособление для откручивания масляного фильтра. Как здесь все неудобно. Вот, пошел, родимый. Отворачиваем масляный фильтр. Оба. Друзья, когда я раньше менял масло, нагара особо ничего не было, и масло было не особо уж такое грязное. Смотрим, что с промывкой. Масло очень черное. Значит, весь нагар со стенок, с маслоприемника, все сошло. Что, сливаем масло, смотрим, что будет там. Болт я предварительно ослабил. Сейчас отворачиваем, сливаем масло и смотрим, что будет с маслом. Как вы видите, масло очень грязное, черное, хотя такого у меня раньше не было. Я вам покажу поближе. Есть даже небольшие ошметки. Я думаю, с маслоприемника весь нагар все отмыло. Давайте вам покажу. То есть вот такое вот, оно очень черное, грязно. Ну и ошметки вы особо не увидите. Сейчас сольется все полностью. Зальем масло, поставим фильтр масляный и посмотрим, как будет работать. Будут у нас постукивания в двигателе от компенсаторов. Ну что, друзья, масло у нас окончательно стекло. Масляный слив мы закрыли. Все, поменяли масляный фильтр.
И также сейчас зальем новое масло и посмотрим, как будет работать наш двигатель. Масло заливаем 3 литра 400 грамм. На наш тазике этого достаточно. Это как раз уровень. Ну, вот где-то. Наверное, так не видно. Осталось где-то примерно 600-700 грамм. Этого нам достаточно. Закрываем масло, нашу горловину. И идем заводить двигатель. В принципе, все стуки пропали. Двигатель работает ровно. Единственное, что подшипник свистит на генераторе. Но это ладно. Это поменяем в следующий раз. Но как бы на горячую у нас проверять это без толку. Сейчас поедем домой, поставим машину. Зима, прохладно. Часа 4-5 подождем, она остудится. Выйдем, попробуем завести. Если звуки останутся, значит будем разбирать двигатель. Но в принципе они должны остаться. И из-за чего начинает стучать гидрокомпенсатор, сейчас я вам расскажу. Друзья, сейчас, как обещал, я вам расскажу, из чего происходит стук гидрокомпенсаторов. В основном это из-за нагара. Нагар, когда работает двигатель, масло, соответственно, начинает подгорать время от времени. И если даже вы очень часто меняете масло, это все равно будет происходить. Когда появляется нагар, он сбивает масляные каналы, сеточку на маслоприемнике. Из-за этого происходит масляное голодание. Гидрокомпенсатор начинает работать на сухую и тем самым начинает подклинивать, начинает подстукивать. Из-за этого происходит звон в двигателе. Звон достаточно характерный, его очень легко узнать. Вот. Из-за этого время от времени нужно делать промывку двигателя. Весь нагар удаляется. Вот. И масло начинает хорошо циркулировать, хорошо как бы везде все смазывать. И гидрокомпенсатор начинает ровно, нормально работать. Сейчас, если у нас все хорошо, мы масло слили, двигатель промыли, залили новое масло. Я вот приехал домой, сейчас оставлю машину до вечера. Двигатель остынет полностью и будем пробовать заводить. Если никаких посторонних звуков не будет, то значит все мы сделали с вами правильно. Все устранили, и в двигатель лезть не придется. А сейчас я с вами прощаюсь, машину я закрываю и ухожу домой до вечера, может быть до утра, как пойдет. Все, ждем. Ну, для меня как бы ждем, а для вас сейчас это будет в одном. Ну что, друзья, машина полностью остыла, прошло 6 часов. Пойдем посмотрим, что же у нас застучит в этот раз. Вышли на улицу. Вот стоит наша лейба. Сейчас найдем от нее ключи. Откроем капот. И пойдем смотреть, что же у нас изменилось.
Что, пробуем заводить. Как вы видите, можешь слышать, никаких стуков посторонних, ничего нет. Значит, мы все справились, мы все устранили. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Еще раз всех с Новым годом.